Всем привет, с вами Анжел, сегодня снимаю свое видео. 10 фактов обо мне. 10. Лично это вообще скрытая информация, которую я пытаюсь не распространять всем. Вообще никому, вообще. Ну и сегодня я хочу это сделать. Первый факт. Я вообще ненавижу мальчиков. Это все знают. Все. Все. Все и один раз вчера мальчик предложил, сказал, я тебя влюблюсь, давай встречаться. У меня такая реакция. Смотрите, какая у меня реакция. Это жесть. Эй, милашка. Э, что? Что тебе надо? Что ты прикопался ко мне? Эй, я не буду, я не хочу, отстань. Э, с тобой все нормально? Чего ты боишься, а? Я просто сказала, я влюбился. Встречайся с ним. Я не хочу! Не пугайся! Нет! А -а -а. А -а -а. Пока! А -а. О, это я! Да, это был только первый факт. Факт номер два. Все спрашивают, если ли у тебя память, то с ним все такое, все такое, все такое. У меня нет парня. Первое. И я с ней целовалась не только 12 лет. 11. Скоро 12. И, кстати, у меня день рождения 16 октября, и мне будет 12 лет. О, господи, я боюсь. Факт номер три. Все у меня спрашивают, сколько тебе лет и как начнется за Мне 11 лет. День рождения будет у меня 16 октября, через три месяца. У меня будет рождение 12 лет. Все, всем! Спокойно! Все, останься! Вот. Факт номер четыре. Все спрашивают, есть ли у тебя лучшая подружка? Кто это? Может быть это я, может быть это я, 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 я. У меня есть три лучшие подруги, которых я очень сильно люблю. Аня, это девочка, которая познакомилась в Белой церкви Юля и Оля. Оля, ты снимаешь видео. У тебя тысячи подписчиков. Я очень тебя люблю. Аня, ты помогаешь снимать мне видео. Я тоже тебя очень люблю. А Юля, моя подружка с такого возраста, когда еще только была в пеленках. Она, это моя подружка, мы с ней купаемся вместе. Все, мы, я ее люблю. И Аня тоже. И Оля тоже. И факт номер пять. Э, какой твой любимый цвет? Мой любимый цвет это желтый. О, и не только желтый, и не только бирюзовый, черный, белый, красный, синий, фиолетовый. Я люблю все цвета. Я такой человек, которому подходят почти все цвета, но кроме красного. Я ненавижу красный вообще. Мне красный что-то вообще не нравится. Я вот так вот красный. Вот так, вот так, вот так. Красный. И вопрос номер шесть. Я такой вопрос, я не буду отвечать, потому что мне этот вопрос бесит. Какой бы ты выбрала э, флаг? Украинский или российский? Если я украинка, я выбираю украинский флаг. Если я россиянка, я выбираю российский флаг. Каждый за свою родину. Я за свою, вы за свою. И не надо мне задавать такие вопросы. Пожалуйста. Я не буду отвечать на них. Я сказала, что я такой человек. Мне вот, я люблю и тех, и тех. Этих по-своему, тех по-своему. Там Украина, я бы родилась в Украине, я жила в Украине. Конечно, я за Украину. Если вы родились в России, за, за Россию, я не против. Ко мне не надо лезть, пожалуйста. Номер Любишь ли ты спорить? обожаю. Спорить, спорить, спорить. Я. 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 Факт номер восемь. Есть ли у тебя лишний вес? У меня есть лишних три килограмма. Факт yeah. номер девять. Любишь ли ты ходить в туалет? Дураки, что ли? Факт номер десять. Любишь ли ты кушать? Кушать, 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 кушать. Где, где? А, кушать. Я пошла кушать. А, выключи камеру это видео ставьте лайки подписывайтесь на наш с Ани канал с вами был только я без Ани и всем пока